faut bien vous entraîner. Нужно тренироваться в чем? Jusqu'à ce que vous sentiez, il y a plusieurs niveaux. Или до какого момента? Нужно тренироваться до того момента, когда вы почувствуете Il y a beaucoup d'études qu'on découvre avec ça. Что-то, но на самом деле очень-очень много можно на этом научиться. Il faut commencer par faire exactement les saisies. И начинать нужно, ну, во-первых, с правильного захвата, да? Si on se place bien, on appelle bien, ça va. Конечно, если человек правильно себя расположил, если вот хорошо притянул, то все нормально. Mais au début, c'est pas évident. Но в самом начале не у всех это получается. C'est vous qui déjà placez le corps et que vous arrivez. Да, вы уже расположили себя Кариминаги. Здесь вы положили себя. Vous arrivez déjà. Là, c'est facile, vous êtes déjà placé. Là, on est. Avec ça, c'est. И вот таким образом. Je ne sais pas pourquoi, mais ça fait faire ça. Я не знаю, почему это происходит, но вот это вот все происходит. Quelque chose qui commence à bouillir. Просто что-то как вот кипит. C'est intéressant parce que c'est pas contre le partenaire. И очень интересно, потому что против партнера ничего нет. Si vous voulez faire chuter quelqu'un, ça ne fonctionne pas. И это не пройдет, если вы захотите кого-то уронить именно. Alors il faut étudier pour que vous expérimentez ça. Нужно вот изучать, работать над этим, чтобы испытать это. Alors c'est toujours le même processus de travail, c'est d'abord une méthode, la méthode exacte, le placement, déplacement, Процесс l'exactitude des работы, mains. да, потому что именно расположение себя, правильное положение, La position du corps, le placement, положение déplacement, тела, la то есть position des mains. перемещение, положение руки. Et puis, ne pas s'arrêter, c'est-à-dire que la И personne как chute, не останавливаться. on est déjà placé pour la technique suivante. Потому что когда человек вот упал, Le corps se уже place pour entraîner la располагаете saisie себя для suivante. свое тело для следующей техники, то есть он просто встает, а вы уже готовы и пошло. Et si vous arrivez à faire ça, ça va faire quelque chose qui se... Если у вас получится это сделать, то qui уже monte. вот что-то у вас поднимется, Ça да, и вот и выйдет. C'est un peu le bon sens, c'est encore je suis trop dur, donc je ne peux Вот pas... то же самое вот с ОСС, да, я еще слишком вот напряжен, а я не могу это J'arrive à une сделать. certaine vitesse, То есть у меня получается определенная скорость, конечно, mais je n'arrive pas à la vitesse de l'OSS. но вот с такой скоростью, как это делал ОСС, я не могу этого C'est сделать. encore trop dur. Слишком все вот здесь еще жестко, да? Alors on s'entraîne et on découvre, à un moment donné, ça commence. Мы тренируемся, и мы открываем это для себя, и в определенный момент это получается. Donc ça c'est très important, mais si vous Это voulez faire очень, chuter очень важно, но quelqu'un, если вот у вас живет такое желание просто, чтобы он упал, Aikido c'est fait pour guider les gens, ничего не получится. Айкидо было создано для того, чтобы pas вести pour casser людей, les gens, а не для того, pas чтобы pour их leur faire une ломать. technique, Ну, pas pour leur faire une technique. да, и не для того, чтобы ломать людей, не для того, чтобы делать технику просто гиды, само по себе, жесткие. а именно для того, чтобы притягивать и вести. Ça c'est toujours votre, comment dire, si vous avez toujours ça en tête quand vous Если у enseignez, вас есть вот это вот все в голове, когда вы преподаете, vous allez toujours dans la bonne direction de recherche. это значит, что вы будете всегда идти в правильном направлении поиска. Et vous ferez en fonction de votre expérience. А дальше у вас будет все получаться просто в силу вашего опыта. Mais vous ne vous tromperez pas, vous aurez toujours la bonne direction. Но главное не ошибиться вот в направлении, идти всегда по правильному Si направлению. on oublie qu'Aikido c'est l'entraînement de la force attractive, Если мы забываем, если человек забудет, что айкидо это тренировка силы притягивания, je pense c'est fini Aikido. то все, айкидо на этом закончится. On peut avoir des hanches puissantes, on peut être... Конечно, можно там бедра иметь там стабильные, сильные, там все вот это вот и уметь руками делать, но Mais c'est plus Aikido. Parce это que больше не будет айкидо. derrière cette étude, quand on dit c'est l'entraînement de la force attractive, Потому что вот позади вот этого понятия, когда вы думаете, что это тренировка силы притягивания, on découvre que ça demande quelque chose qui change. то есть вы понимаете, что это требует вот каких-то изменений, Et on les découvre dans l'entraînement. которые можно понять для себя только вот в процессе тренировки. Alors on étudie de plus en plus, de plus en plus. И вот нужно учиться больше, больше, больше. C'est-à-dire que si on oublie cette recherche, cette direction, Но если вы забудете вот это направление, c'est fini, on n'a этот plus поиск, besoin de changer. то вам уже не понадобится меняться. Qu'à faire la musculation, des poids haltères. Можно просто качаться, там, поднимать гантели, там, приседать, что хотите. Et ça fonctionne aussi, mais И это тоже сработает, но в другую сторону. il vaut mieux faire de la lutte ou du catch. Ну, лучше тогда уж идти заниматься, не знаю, борьбой, там, карате. C'est ça, c'est les choses. On s'insère, je pense qu'il a compris. Я думаю, что вот у Сосея понял, что, En disant c'est l'entraînement de la force attractive, что вот говоря, что это тренировка силы притягивания, il a donné la direction de recherche. он дал нам направление поиска. Et le problème, c'est que Но проблема в чем? je ne vois pas beaucoup de professeurs qui enseignent aux élèves comment aller dans cette recherche. Я вижу очень мало, на самом деле, учителей, которые объясняют своим ученикам, как идти вот по этому пути. Et qui se disent sincères à donner les bases.
И Ксюш Сенсей дал для этого основы. Après, j'ai vu que les sensei de haut niveau le faisaient. Потом я видел, что вот сенсеи, учителя высокого уровня, они делали так же. Mais ils ne l'enseignent pas. Но они этому никогда не учили. Ou des fois, ils disent le contraire de ce qu'ils font. И очень часто они говорят совершенно противоположные вещи, чем те, что они делают. Alors, pour moi, c'est incompréhensible, mais c'est comme ça. Я этого понять не могу, но они, наверное, могут. Pas, mais ce que je veux dire là, si vous Что я avez хочу toujours cette сказать? recherche, Если вы всегда идете Cette вот direction в этом de recherche. поиске, в этом направлении поиска, vous ferez exactement en fonction de votre expérience. то вы будете все делать правильно, просто в силу своего опыта. Peut-être vous ferez que IQ et Riminage. То есть даже если вы делаете там IQ или Après, vous comprendrez comment faire un IQ, Kotegashi, des choses comme ça. то есть вы просто будете понимать постепенно, вот, как делать IQ, КТГАЭш, Voilà, donc vous êtes bien reposé. Отдохнули? Хорошо? Dans le dernier groupe. Последняя группа.